Привет всем, ребят. Вот Honda Divo AF56, владельцам его посвящается. В общем, я делал капиталку, полностью заменил, короче, кольца, грузики поменял, маслосъемные колпачки, сальники, посмотрел наличие поршневой, как все, там маслонасос шестерню. В общем, все меня устроило. Но у меня есть одно такое но. Установив новые клапана, вот, на впускном клапане появился зазор. Трудно очень было найти регулировочные шайбы, так как клапана здесь регулируются при помощи регулировочных шайб. Вот. Но шайбы с горем пополам нашел вместе с клапанами и, в общем, поставил. На впускном клапане зазор нормальный, а вот на выпускном зазор большоватый. Вот. Ну, думал, не будет стучать, потому что просто других как бы шайб у меня не было. Самая максимальная 2 миллиметра. Видимо, выработка на коромысле или на распредвалу все-таки дала о себе знать. Вот. Мопед проехал, грубо говоря, десятку. И вот вторая десятка пошла. Ну, я не знаю, сколько еще до меня было. Вот. В общем, смотрите, как стучат клапана. Просто нигде нету в ютубе видео, как стучат клапана. Вот так они стучат. Я сегодня там, короче, точил там шайбу. Вот я до сих пор ее еще точу. Показывали видюшку, как стучат клапана на Honda Divo AF56.